спяховы той, хто творыцьРэсубліканская навукова-прарактычная канферэнцыя пад такой назвай прайшла ў брэйскім палітэхнічным каледжы. З распрацоўкамі маладых канструктораў і навуковыі даследаваннямі пазнаёмілася кацярына страха навучэнне з брэсцкага палітэхнічнага каледжа ндрэй садчук да ўдзелу канферэнцыі падышоў з усёй сур'ёзнасцю на працягу некалькі тынях чацвертакурснік займаўся распрацоўкай універсальнага тэхнічнага прыбора За яго можна прымяняць практычна ва ўсіх сферах электронікі запэўнівае аўтар любое Устройство работает как бы сейчас в основном с блоком питания. Блок питания неотъемлемая часть. И я решил разработать такой блок питания, которым можно было бы воспользоваться ну, практически в любом радиоэлектронном устройстве, чтобы проверить его работу. Адкрытая навукова-прарактычная канферэнцыя ў рээскім палітэхнічным каледжы праходзіцьёмы раз. У гэтым годзе яна набыла статус міжнароднай. Да брэсцкіх удзельнікаў далучылася моладзь з У Україніны. Таму што гэта выдатная магчымасць абмяняцца вопытам і заявіць аб сабе, гаворы арестст Бмба, навучэнец стрыйскага каледжа Львоўскага Нацыянальнага аграрнага універсітэта. На мою думку, це досить хороша практика. Вона допомагає у розвитку студентів обмін досвідом для набуття навичок. Ну загалом, це досить добре. Усяго 206 работ, науковые доклады и техничные распрацовки представили навученцы с 31 навучальной установы краины. На конференции працавали 10 секций – от электроники и машинобудования до природознавших наук и методики выкладания. У Брестским политехническим колледже теория за все тесно переплетается с практикой. Основная цель проведения в принципе, любой конференции, которая касается Учащихся, студентов, это дать возможность учащимся раскрыть свой творческий потенциал. Молодой человек, который стремится получить знания, который стремится стать высококвалифицированным специалистом, потому что в наше время, не будучи таковым, значит, он естественно, придя на производство, не будет замечен и не будет занимать соответствующую должность. Поэтому ребята, те, которые хотят такими быть, естественно, помимо учебного процесса еще также участвуют и в исследовательской деятельности, в конструкторской деятельности. науково практичная конференция – это только первая приступка на шляху до серьезных досягнений. Я она позволяет молоде раскрыть науково творческий потенциал, поширить кругогляд и, конечно же, отримать бесценный опыт и веды. Катерина Страха, Василий Полховский, областные новины, Брест.